есть 3 депутата, которые голосовали против налогового кодекса. Вы в числе этой тройки? Да. Можете сказать, Я голосовал против, когда он на первом чтении. Я голосовал против на втором чтении. Голосовал, воздержался на первом чтении, голосовал против на втором чтении. И когда с Сената вернули налоговый кодекс, против. Вот 3 вещи, с которыми вот вы не согласны в налоговом кодексе, которые уже приняты. Ну, во-первых, это НДС. Я же об этом четко сказал, что от НДС освободили тех, кого мы не должны освобождать. И НДС, как говорится, навесили тем, кто должен быть освобожден от НДС. То есть я там принципа справедливости не увидел, собственно говоря, да. Нужно доработать этот налоговый кодекс, мягко сказать. Второе, это усложненный порядок открытия ИП. То есть мы не должны индивидуальных предпринимателя рассматривать как, собственно говоря, врагов, что ли. Индивидуальные предприниматели – это основа экономики. В любой рыночной экономике индивидуальные предприниматели, они должны поддерживаться. Тут этот налоговый кодекс усложняет, во-первых, да, вход в предпринимательство индивидуально. Критерии усложняются к индивидуальным предпринимателям. Это не должно быть так. То есть каждый, кто хочет открыть ИП, он должен в легкую. То есть наоборот, тенденция должна быть в обратную сторону. То есть в легкую должен открывать ИП. И над ним не должен, как дамоклов меч, нависать вот эта вот кара государства в случае, если чего-то ты не покажешь, не откроешь, не раскроешь, ты будешь привлекаться к ответственности. Вообще ни в отношении ни индивидуальных ни юридических лиц не должна нависать кара государственная, понимаете? Предпринимателя, бизнес, он не должен ничего бояться в нашей стране. Ничего не должен бояться.